Думаю, этот торт может стать одним из ваших любимых, так как готовится быстро и легко, а получается невероятно вкусным. Всем привет! Меня зовут Наталья, и я рада вас приветствовать на своем канале «Вкусно, просто, быстро». Сегодня я хочу предложить вам приготовить торт, который обязательно порадует вас результатом и сбалансированностью вкусов. Торт состоит из мягких и влажных шоколадно-кофейных коржей, прослоенных невероятно вкусным белым шоколадным кремом. Ингредиенты рассчитаны на торт диаметром 18 см, высотой 10 см и весом килограмм 300 граммов. Давайте приготовим. Подготовим основу для крема. Измельчим 200 граммов белого шоколада и нагреем до горячего состояния 150 граммов сливок с жирностью 30-35%. В горячие сливки высыпаем белый шоколад. Высыпаем так, чтобы шоколад был полностью покрыт сливками. Подождем пару минут, чтобы шоколад растаял. И хорошо все перемешаем венчиком до однородного состояния. Накрываем пищевой пленкой, делаем небольшие отверстия в пленке, чтобы не собирался конденсат, и убираем массу в холодильник, масса должна хорошо охладиться. Подготовим пропитку для коржей. Заварите 70 граммов крепкого сладкого кофе. Я к 60 граммам кипятка добавляю 1 полную чайную ложку растворимого кофе и 1 полную чайную ложку сахара. Оставляем кофе остывать. Подготовим шоколадно-кофейный бисквит. Растворим 6 граммов или 2 полные чайные ложки растворимого кофе, 150 граммов или миллилитров теплого молока. В чашу просеем 130 граммов или 6,5 столовых ложек без верха пшеничной муки, 20 граммов или 2 столовые ложки без верха какао, 90 граммов или 4,5 столовые ложки без верха сахара, щепотку соли, 6 граммов или 1 чайную ложку соды. Перемешиваем, чтобы все ингредиенты соединились. Вливаем кофе с молоком. 60 граммов или 6 столовых ложек растительного масла, 2 яйца. Перемешиваем до однородного состояния. Добавляем 12 граммов или 1 столовую ложку 9% уксуса. Перемешиваем до однородного состояния. Реакция уксуса должна полностью закончиться. Переливаем тесто в чашу. Чтобы готовый пирог было удобнее доставать из чаши, я дно закрываю пергаментной бумагой. Чаша должна быть заполнена тестом не более чем на 1/3. Объем моей чаши 2 литра, высота 10 см. Убираем выпекаться в микроволновую печь. Я выпекаю на максимальной мощности, у меня это 800 Вт 7 минут. Время выпечки может составлять от 5 до 8 минут, в зависимости от размера и материала вашей чаши. Готовность проверяем деревянной палочкой. Если палочка выходит сухой, значит пирог готов. Пересушивать пирог не надо, иначе он будет сухим. Накрываем пирог пергаментной бумагой, решеткой, переворачиваем и освобождаем от чаши. Снимаем пергаментную бумагу, оставляем пирог на решетке остывать. Если надо, чтобы он быстрее остыл, можно поставить в холодное место. У остывшего пирога срезаем образовавшуюся при выпекании шапочку. Позже мы измельчим ее в крошку и украсим ею готовый торт. Бисквит получается очень вкусным и пористым. Пирог разрезаем на 3 коржа. По желанию в пропитку можно добавить 1 столовую ложку коньяка или бренди. Пропитываем пропиткой коржи. Используем всю пропитку. У меня на канале есть еще один шоколадный торт, коржи для которого также быстро и просто готовятся в микроволновой печи. Посмотрите, возможно, вам понравится такой вариант торта. Если вы не любите готовить в микроволновке, то коржи для торта из этого теста можно испечь на сковороде. Коржи получаются мягкими и очень вкусными. Из таких коржей у меня на канале приготовлен чудо-торт с заварным кремом пломбир. Вкусный и любимый многими торт Прага.
торт шоколадный панчо. И, конечно, это тесто при желании можно выпекать в духовке. Как выпекать в духовке, можно посмотреть в видео «Шоколадный торт с изюминкой». Ссылки на все эти рецепты я оставлю в описании под видео и в подсказках к видео. Приготовим крем. Шоколадно-сливочная масса и сливочный сыр должны быть одной температуры. 400 граммов сливочного сыра добавляем охлажденную шоколадно-сливочную массу. Добавляем 20 граммов ванильного сахара. Ванильный сахар можно добавлять по вкусу. Взбиваем все вместе миксером до однородного и воздушного состояния. Вместо сливочного сыра можно использовать мягкий пастообразный творог. Такой творог можно легко и просто приготовить из кефира. Как приготовить творог из кефира, видео есть у меня на канале. Крем готов, делим визуально крем на 3 части и покрываем первый корж кремом. Если вы будете взвешивать на весах, то на первый корж у меня ушло 240 граммов, на второй 180 граммов и на третий корж и на выравнивание 350 граммов крема. Накрываем вторым коржом, корж слегка придавливаем, края тоже придавливаем, покрываем кремом, разравниваем. Накрываем третьим коржом, корж слегка придавливаем. Сначала покрываем корж кремом, разравниваем. Далее наносим крем на бок торта и выравниваем. Украшать торт можно по своему желанию. Если у вас не будет обрезков или будет мало, то можно сделать ложкой шубу. Ранее срезанную шапочку я измельчаю в блендере в крошку. Если у вас будет немного крошки, то вы можете украсить торт крошкой частично. Так как у меня достаточно много крошки, то я полностью ею обсыпаю весь торт. Готовый торт убираем в холодильник на 2-3 часа, чтобы крем стабилизировался. Вот так быстро и просто можно приготовить красивый, высокий и, самое главное, очень вкусный шоколадный торт. Советую вам его приготовить. Если вам понравился рецепт, тогда делитесь этим видео с друзьями, ставьте лайки, пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал, смотрите мои другие видео, мне будет очень приятно. Желаю вам приятного аппетита и отличного настроения.